Здравствуйте, дорогие наши телезрители, любители и почитатели доброй, теплой, уютной телепередачи «Встречи у камина». Сегодня мы с вами, я, автор и ведущая этой телепередачи Татьяна Фрик, и наша дорогая гостья, приехавшая к нам из Челябинской области, из столицы Южного Урала Челябинска, а проживает у нас Галина Михайловна рядышком в городе солнечном Южноуральске. Галина Михайловна Баринова у нас в гостях. Здравствуйте, Галина Михайловна. Добрый день. Здравствуйте, уважаемая, дорогая Татьяна Александровна. Вы не представляете, какое счастье я испытываю, находясь в вашем городе. У меня такое ощущение, что город Орск для меня стал таким родным и близким за эти годы, что мы с вами вместе. Мы же почти 10 лет с вами знакомы, и наша встреча произошла вот так же при таких благоприятных обстоятельствах на моем концерте, где вы меня однажды услышали, увидели. И захотела привезти на свою малую родину. И я этот первый концерт помню, просто вот он у меня перед глазами стоит. И за эти годы ваше арчане, конечно, мы с ними подружились, мы общаемся, переписываемся, перезваниваемся. То есть Орск для меня стал родным, а вы для меня просто очень уважаемый, авторитетный человек. Дорогие телезрители, вы знаете, встреча бывает с человеком, так получается, что она меняет твою судьбу. Вот я же тоже в 40 лет уехала из родного города, жила в Челябинске, работала, офис, адвокатские дела, заботы. И никогда не думала, что однажды я попаду на концерт Галины Михайловны Бариновой во дворце железнодорожников, роскошном, с испанскими креслами. И вдруг я услышала этот голос, увидела эту женщину, и у меня появилось желание сделать такой же концерт, привезти и показать ее землякам, арчанам, чтобы арчане знали, что самые драгоценные самоцветы уральские находятся у нас здесь, на Южном Урале. Вот так. Этот год для меня, конечно, очень знаменательный. В этом году исполняется ровно 50 лет, как я стою на сцене и прославляю русскую народную песню, русский романс и признаюсь в любви нашей прекрасной Родине. И я не меняю приоритеты. Для меня эти направления, они остаются главными. Нет ничего прекраснее, чем воспевать свою родину, где ты родилась и выросла. Поэтому, если вы позволите, я хочу поблагодарить, во-первых, свою судьбу за то, что вот привела меня она к такому замечательному юбилею. Ведь не каждому человеку удается вот так 50 лет простоять на сцене, прослужить людям. Конечно, своей публике, которая меня держит столько лет, своему родному городу Южноуральску. Я несказанно рада, что моя жизнь именно в этом городе проходит. Город удивительный, необыкновенно талантливые люди, добрые, искренние, гостеприимные. Ну и, конечно же, своей малой родины, где я родилась и выросла. Это моя любимая Мордовия. Откуда вы родом? Откуда я родом. Я прожила там всего-навсего 19 лет, но то, что в детстве, все это вот унесли мы с собой из родительского дома, и этим мы всю жизнь пользуемся. И я все сейчас вот думаю, чтобы родители были довольны, чтобы я маму свою, чтобы она сказала «да, доча», чтобы она была. То есть все, что я делаю, я стараюсь делать для того, чтобы маме было хорошо. Хоть ее уже давно нет, но она всегда со мной. Всегда. А я хочу добавить, что ведь Галина Баринова не только народница, певица, талантливейшая артистка, она еще и баянистка, она еще и пианистка. И вот если будет такая возможность, мы увидим все грани этого необыкновенного таланта. А в коллекции наших уральских самоцветов, которую я так по крупицам за 10 лет собираю, я всегда считаю, что самый драгоценный самоцвет – это наша южноуральская народная певица Галина Михайловна Баринова. Галина Михайловна, споем? Конечно, споем. Но пока вот, если можно, я спою акапельно. Да. Спасибо, да. Спасибо.
И, конечно, хочу признаться в любви своей великой стране, великой родине, которая меня родила, воспитала, вспоила своими водами, скормила своими хлебами. Умывает красно солнышко, руки теплые в росе, и Россия, как Аленушка, предстает во всей красе. Ни вблизи, ни вдали я не знаю земли лучше той, что меня растила. Синих рек рукава в небе синь, синева и светла от берез Россия. У нее коса пшеничная, родниковые глаза, и поляны земляничные щедро дарят ей леса. Не вблизи, не вдали я не знаю земли лучше той, что меня растила. Синих рек рукава в небе синь, синева и светла от берез Россия. А случись дорога длинная, задержусь в чужом краю, вспомню небо журавлиное, песню русскую спою. Не вблизи, не вдали я не знаю земли лучше той, что меня растила. Синих рек рукава в небе синь, синева и светла от берез Россия. Спасибо, Галина Михайловна. А спасибо еще вдвойне, потому что ведь вы приехали в наш город в канун Нового года. И практически мы с вами поздравляем наших земляков, южноуральцев, оренбуржцев, арчан. Поздравляем с наступающим Новым годом, правда? Конечно. Всем хочу пожелать, в первую очередь, доброго здоровья, чтобы в каждом доме наконец-то воцарилась вот душевная радость и спокойствие, которое за последние 2 года нас всех так волнует и беспокоит. Столько мы людей потеряли, очень много. Поэтому, люди добрые, всем доброго здоровья, в каждый дом, в каждую семью. Душевного тепла, уважения старших обязательно. Мы должны все понимать, что старшие люди – это наше богатство. Они жизнь большую прошли. Они столько много сделали для своих семей, для Родины, для страны, для городов и поселений, в котором живут. И, конечно, чтобы детки наши были здоровенькими, внучатки наши, чтобы были здоровенькими. Всем доброго здоровья. Вот чего больше? Вот раньше вот счастье, вот любви, а понимаем, что без здоровья и счастья не надо, и любви не надо. А есть здоровье, все будет. А у меня даже на эту тему любимый тост. Я часто его говорю: за здоровье не пьют, за него молятся. Да. Вот что мы и делаем за последние. Да. Может быть, нас вот эта ситуация научила больше молиться, внутрь себя заглядывать, просить прощения. Где-то что-то мы делаем не так, переосмыслить, пересмотреть. Да, вот мы же, каждый из нас каждый из нас же личность. Нас сейчас, наоборот, настраивает на какой-то карьерный рост. А ведь что говорят наши духовные гиганты? Они говорят: чем меньше я, тем больше Бога. Вот конечно, между этим и приходится все-таки выбирать, наверное, больше духовное. А я, дорогие телезрители, заканчивая вот первую встречу с Галиной Михайловной Бариновой,
хочу сказать замечательные слова, потому что, глядя на нее, другие просто не появятся. Не счесть сокровищ на Урале. В своих глубинах он хранит талант людей, что ярче стали, и знаменитый малахит. Но все же главное богатство не то, что горы стерегут. Богатство главное уральцы, их песни, творчество, их труд. Ну, это прям как слова, написанные специально для вас. Я да? благодарна судьбе, что мне такая возможность выпала, что 50 лет я прославляю именно вот русскую песню, народную песню, русский романс и песни о нашей Родине. И наш край. Да, конечно. И наш край, Южный Урал. И место наше, Да, где мы да. живем, свой город. Вот на такой хорошей новогодней ноте мы и с вами прощаемся, дорогие телезрители. Всего доброго. До следующей встречи с Галиной Михайловной, потому что мы пока ее в эти новогодние праздники от нас не отпускаем. А я не возражаю, мне здесь нравится, мне здесь хорошо. До свидания. Всего самого доброго.